Всем привет! Хочу сегодня поделиться с вами классным рецептом. Очень советую, очень советую попробовать, потому что ингредиенты и работа здесь на 15 минут. Просто попробуйте один раз. Вот, если вам понравится, это у вас всегда будет на завтрак. Я готовил роллы и попробовал такой сыр сливочный Филадельфия. Не претендую, что я автор этого рецепта, но... но я попробовал, мне понравилось и хочу с вами поделиться. Для, ну, для приготовления нам понадобится литр молока любого магазинное, домашнее, любое, пол-литра кефира, соль, сахар, лимон, одно яйцо и блендер, как всегда. Вот, значит, ставим литр молока на плиту, доводим до кипения, даем сюда, доводим до кипения, даем сюда чайную ложку на литр молока, чайную ложку соли, мне нравится полторы чайную ложку сахара вот и доводим до кипения кефирчик тоже подогреваем, чтобы он был еле теплый вот. когда уже кипит выливаем помешиваем кефир молоко продолжаем помешивать сразу же разделяется молоко я не знаю как это называется как это называется сыворотка сыворотка разделяется творог продолжаем помешивать полного разделения. Молоко должно свернуться. Поэтому молоко можно брать не самое свежее, а кефирчик чуть-чуть подогреть. Когда у нас молоко закипело, мы вылили кефир, добавили туда ложь полторы ложки соли, ложку сахара. Молоко должно свернуться, как бы разделиться на сыворотку и творог. Вот уже я часть отсыдил. Вот такой вот творог. Сейчас часть светится. Естественно, ложим это все на дуршлачок марля в три раза. Стекать оно должно. Ну, скажем так, минут минут 10. Минут 10. Сейчас стечет, и мы продолжим съемку. Ну что, отделили мы творог от водички. Вот так вот получилось. Он уже вкусный. Берем такую насадку для блендера. В принципе, можно и стандартную, на которой я делал майонез в прошлых видео. Вот сюда разбиваем одно яичко. Дальше можно дать столовую ложку лимонного сока, так будет более, скажем так, натурально. А можно на кончике лимонной кислоты просто добавить. Конечно, все по вкусу. Но даем пока так. Столовая ложка лимонного сока. И это дело в течение... Сбили яичко с лимонным соком. Теперь сюда выгружаем наш творог. Обожаем наш творог. Так, и дальше это дело опять взбиваем, но уже в течение ну, на любителя минуты три. Так, мы взбили получился уже вот он консистенция такая именно как он. на хлебчик помазать вот очень вкусно такой творожный, но именно как филадельфия очень вкусно советую попробовать на хлеб с утра вот я в этот раз решил еще сделать эксперимент потому что мы как попробовали решили что если добавить укропчик кстати можно Экспериментировать, вот как продаются с грибным вкусом. У меня сейчас сушатся белые грибы. Мне кажется, если на блендере размолоть гриб в порошок добавить чуть-чуть можно, грибной вкус так добавить. Но это так только мои мысли, слух. А укроп, то я уверен, что не помешает чуть-чуть. Вот сегодня мы решили вот так вот попробовать. И еще хочу попробовать. Попробовать хочу добавить ложечку для консистенции именно для роллов, чтобы он был такой тягучий. Ложечку янтарика просто добавить. Попробовать. Ну, это уже так. Мои личные испытания, а Филадельфия уже готова. Спасибо за просмотр. Ну, еще по скрипту не знаю, или что-то дал янтарик, наверняка что-то свое дал, укроп точно не лишний. Ну вот, вот такие вот бутербродики получаются. Пробуйте, это вкусно и полезно. Спасибо за просмотр.